Ну до чего же трусливые птицы у нас? Специально купила им семечки, поставила, они не подлетают, пока я домой не зайду. О, подлетела одна. Для вас же купила. Что вы так боитесь? Разве я вам ставила бы еду, если бы от меня грозила опасность? Ой, трусишки, синички, невелички, воришки, воробьишки. Давайте, клюйте, приятного вам аппетита.